Всем привет, это Гнобник Лей. Ставьте лайк, нажимайте на подписку и на колокольчик. У меня сегодня вот такой кольчик, я буду пробовать. Маршмеллоуки жарим. Вот, видите. Вот, и мне кажется, уже жар пошел. Это сосулька. Да, по-моему, она вытекла, либо надо нажимать. Палочки, мам, ты куда положила? Впереди, в кармане. Красота. Ой. Ой. Как у нас красиво.